Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня буду записывать нашу любимую эволюцию видов, или же спор. Да. Я не помню, что был в прошлой серии. Меня не было. Я не 3 дня за комп не сидел, только сегодня сел. Вон, вожакчик. Ну-ка. Давай посмотрим. Иди ко мне. Посмотрим, поговорим с ним. Поговорим. Так. Шо, а что не так? А что не так? Что не так? Ладно. Короче, теперь у них... Куда ты пошел? Куда пошел, а? Теперь они, короче, очарованы моей песней. Ну-ка, ну-ка. Теперь они очарованы песней, поэтому они будут легче. А что не так? Я на вас песен сирень потратил. Песен... Короче, нафиг этих глупцов. Да блин, хочется выжиться, в принципе. Давай это попробуем. Вот. А что тебе нравится, я не понимаю, я то же самое очарование делаю. Вот все, смотри. Зря только песню сегодня потратил. Смотри, получается, теперь... Да, короче, надо с ним по отдельности не дружить, потому что так они слишком какие-то странные. Вот что я хотел сказать, да. Ну. Ну, да, он как плохо запоминается. Видишь, они как-то возмущаются вечно, видишь? Надо того, кого подальше этот общение начать. Ну давай, давай. Да блин, опять видишь, всех вызывает. Это нехорошо. Вот это тоже, кстати, нехорошо. Нормально? Чё скажешь, а? А чё, вы такие зажравшиеся, что ли? Я потанцую. Ну, допустим, вот. Ну, что скажешь? Да ш... Какие злодеи, какие негодяи. Мне не хочется вообще. Давай, короче, с этим чё. Так, все, короче, мы просто общаемся. Я хочу подарить палку им. Для начала мне надо использовать эту палку в своих научных целях. Очень умных научных целях. Ну ты понял, да, что палка мне нужна не для научных целей, а для развивания ягод. Потому что я хочу есть очень сильно. И я уже скоро помру. Вот. Теперь сейчас я поем. Волшебный фрукт. Потому что я есть очень сильно хочу. Так, давай еще пару фруктов. Почему я одними и теми же фруктами питаюсь? Это как-то странно. Короче, беру палку, даю им. Кстати, я знаю, вот знаешь что? Они... Вот, нет, это мне не нужны. Сейчас, я хочу этих хлебострубов или... Вот что, видишь? Они... Прикол в том, что знаешь, что они делают с... А что, яйцо могу взять? А, я палкой, ну яйцо могу взять.
Ну-ка, иди сюда. Вон, держи подарок. Ты, ну чё, теперь нормально, может, поговорим? Я не понимаю. Ты... Вечер... Вот, они еще даже палками не нормально не умеют пользоваться. С ТП, а чё я хожу? Я не понимаю. Вон, они, видишь, они просто складируют палку. Потому что они пользоваться палками не умеют. Они что, тупые, короче, просто, да? Давай так назовем. Может, они не развиты, чтобы еще пользоваться хоть как-то палкой. Вот даже я, примитивное существо, нахожу эти палки, ну я просто их кидаю. Ты понимаешь, кидаю, хоть что-то делаю. В отличие от некоторых. Вон, да, вот танцую. А что вам не нравится? Короче, побежали к себе домой, надо... Сколько? 305 очков. Во, нормально. Сейчас прокачаюсь и покажу, что я прокачал тебе. Короче, у нас эволюционное открытие. Мы новое открытие. Короче, я не могу это сказать. Я говорю как... Короче, посмотри на меня. Блин. Удар, допустим. Короче, я изучил новую способность. Не видите так. Я изучил новую способность, смотри, я летать могу, смотри. Мне это так нравится, слушай. Вон, видал враги, да? Интересно, я могу их как-нибудь? Короче, как-то что-нибудь найду, включусь. Короче, они были мне враждебны, я с ними, ну, как бы, нейтралитет сделал с помощью песен сирен. А теперь я понял, что с помощью песен сирен я смогу сделать... То есть, короче, я с помощью песен сирен смогу, оказывается, теперь дружить с кем угодно. Смотри. Я прокачал танцы и смотри. Блин, сейчас... Блин, громко что-то, мне кажется, нет? Смотри, вот я танцы активирую, смотри. Да, все, теперь у меня не только с ними нейтралитет, но и они теперь мои друзья, блестящие, да? Скажи. Короче, еще что-нибудь найду, включусь. В общем, я понял, почему со мной не хотели дружить, и у них всегда вечно. Короче, у них пропадал ко мне интерес, потому что они делали не очарование, а кокетство. То есть кокетство, я не знаю, как это правильно. Ну, в общем, там звук в конце разный, типа тулюн. Поймешь, короче, сейчас покажу на примере. Я попорхал к ним, я попорхал. Смотри, вот видишь, они враждебны, да, вроде? Если сделал вот так вот, они успокоиться должны. Были успокоиться. Должны были успокоиться. Да, вон, смотри, успокоились. Он, смотри, теперь у него нулевое отношение ко мне. И он завалил моего одного. Как так? Как так? Все, я просто буду сейчас плакать в углу. Короче, все. Погнали с остальными дружиться, у которых отношения нейтральны. Они летать, кстати, умеют, да, чтобы вы знали. Короче, подружился с ними и получил за них 70 ДНК. Следующее. Вон, смотри, я нашел еще неподалеку. Короче, мордонороги, короче. Я с ними подружусь и получу всего 12 ДНК, но смотри, зато я уже почти эволюционировал до другого. Ну, короче, ты понял. Короче, я еще с челами дружу, за них 70 ДНК дают. Обрати внимание. Вот на это. Ну, давайте общаться, чё. Так. Ну, давай. По-моему, это... Не, все, я перепутал, я пойду как... Я придурок. Давай.
Да, вот, они от меня какие-то когти тут требовали. Нет! А какие негодяи, я еще требую. Я еще требую раунда. Что скажете сейчас? Да, хорошо. Давай еще тогда танцевать будем. В принципе, танцевать будем. Короче, поэтому нормально. А вот это вот что такое? Это что такое? Это что такое? А вот, да, это должно быть. Видишь, что? Они что, придурки? Я то же самое делаю. Они вообще какие-то неадекватные. В полном неадеквате. В полном неадеквате вы. Понятно, вот что вы. Вы в полном неадеквате. Вот что с вами, я так понимаю. Вот. Даже смотри, не просто убегает какого-то фига. Давай других найдем. Короче, я других нашел, вот. Что? Может, теперь у него... Нас уже кто-то жрет. Перестаньте. Вовремя я с ним подружился, чтобы не сожрали еще одного моего, а потом меня. Ну давай общаться. Так, давай. Начнем. Это будет, да? Да, это должно быть. Все. Короче, но у них еще все-таки вопросительное ко мне отношение, почти не понимают, кто я, что они не самые умные люди в мире, и вообще они не люди. Давай с этим подружимся. Что вообще, что ты кричишь на меня? Ну это вот. Играю в какой-то симулятор дружбы, а не симулятор эволюции. Такое чувство иногда. Ну что я со всеми дружусь, ну что я хочу со всеми мира. Я мирный вообще человек. Блин, такие звуки издают, я не реально. И у них, они злобнозавры, понятно? Злобнозавры. Злобнозавры, они злобнозавры. Запомните. Злобнозавры. Они злобные злобнозавры. Вот кто они. Надо от таких избавляться. Ну ладно. Ое! Посмотрим. Есть, мозг увеличивается. Короче, смотри, у нас мозг умеет. И получается... Вот, поздравляем. Существует еще на шаг приблизить к обретению разума. Скоро он сможет перейти на этап племя. Итак, существо достигло вершины пищевой цепочки. Когда захотите перейти к созданию племени, щелкните на кнопке нового этапа. Но это... Щелкните здесь, чтобы создать племя. Но сперва откройте редактор существ и внесите необходимые изменения. После перехода на этап племя вы не сможете модифицировать строение существ. Обязательно добавьте руки, если вы это еще не сделали. Без них племя не сможет пользоваться инструментами. Хорошо. У меня вроде руки есть. У меня все, короче, есть. Действие нашего подопечного на этапе существа определит еще одну способность, которая будет обладать весь вид на это. Короче, весь вид племени нашего. Ну, давай. Короче, давай. Хочу увидеть. Давай добавим. Вот, давай добавим вот это вот. И все. Не, добавить хочу. А, вот можно вместо... Короче, это руки, да? Можем руки сделать вместо... Короче, ждем. Я в предвкушении. Я в предвкушении посмотреть на наше новое племя. Племя. Потому что я знаю, что там надо будет не строить там что-то будет. И поэтому... Ну, то есть это уже будет ближе похоже на Warcraft, но там вместо разрушения противников надо с ними дружиться, потому что вы их просто не разрушите, потому что они намного сильнее вас.
И единственный способ с ними подружиться, чтобы... И там надо дома строить за еду. Ну, типа убивать, а потом приносить их. И надо еще будет кормить всех. Если вы не будете кормить, они просто умрут. Слушайте, смотрите, внимательно смотрите, что сейчас мы сделаем. Мы сейчас разводим огонь нечаянно. Мы нечаянно сейчас разведем огонь. То есть мы даже неумышленно это делаем, честно говоря. Мы даже неумышленно это делаем. Просто случайно у нас получилось сделать огонь. Поэтому мы и стали вожаком. Потому что мы первые открыватели огня. Вот это вот хорошо. Мы учимся пользоваться палками по назначению, а не просто чтобы кидать или дарить кому-то. Ну и такое вот тоже бывает. Это вот то, что я сейчас выбрал, существо, оно будет очень сильно влиять на его последующие действия, на его последующие... Ну, в общем, я буду влиять, я могу со всеми дружиться, а могу со всеми разводить конфликт. Но это будет в будущем. А пока мы уже стали вожаком. Поздравляем, вы готовы перейти на этап племя. Я уже перешел на этап племя. О чем вы? О чем вы? О чем ты, дядя? О чем? Я уже перешел. Да просто я хочу уже посмотреть, что там будет, а. Так, предвкушен в это. Короче, смотри, видишь, мы уже даже учимся разговаривать, а не только издавать разные звуки. Наши подопечные научились высекать огонь, мастерить инструменты и возводить постройки примитивно. Но вскоре на планету начнут появляются другие племена. Ваши будущие соперники, будьте бдительны. Теперь в вашем расположении племя из трех существ. Вы можете давать указания отдельным условиям или группе. Чтобы развиться, нам нужно общаться или сражаться с другими племенами. Давайте посмотрим на индикатор развития. Короче, это индикатор развития. Заключайте союз с другими племенами или подчиняйте их, и индикатор будет заполняться. Хорошо. Выполняйте задание, чтобы освоить азы племенной жизни. Итак, первый шаг — выбор снаряжения для существ. Щелкните на жилище. Но это будет следующий серия.